Ура, ура, ура! Сегодня наконец-то пришла моя фальш-батарейка для моего Sony A6000. Это у меня есть фальшивая батарейка, но она подключается к розетке, например. А вот так, что к повербанку у меня не было. И я была всегда привязана к электроснабжению. А сейчас я могу запастись хорошим повербанком и выходить куда-нибудь, например, таймлапсы на море снимать или как. Вот, посмотрите. Четкая вещь. Все работает, все работает. Подключается. Вот. Пришел с таким... Еще к розетке можешь подключать. Вот. Видите, повербанк. Тут такая переходник, соединение мама-папа. И вставляем в отверстие, где должна батарейка быть. Все работает. Вот делаем снимок. Снимал. Сейчас фото вспышкой. Подождите, сейчас. Опс. Эй. О, фото вспышка. Ну, для ночных съемок фото вспышка не обязательно. Но она работает. Все нормально. Так, видео. Надо переключить на видео. Видео переключили. Блин, одной рукой очень трудно. Ага, ладно, пусть будет там что-то. Ага, это. Все, сейчас нажимаем видео. Запись идет. Высшее, выбрано высшее качество. Ну, на моем Sony A6000. Все нормально. Все. Все работает. Так что у кого есть похожий фотоаппарат, пользуйтесь. Самое главное, надо хороший иметь повербанк. Найс.